читать камеру хранения. Бесплатно. Зал А. Стенд F49. И залы Б и С. Стенд А-37. Окончательный вывод из камер хранения необходимо. Итак, мы начинаем встречу с Фредериком Бедбегедером. Здравствуйте, мы очень рады приветствовать вас в России. Это ваш не первый визит, вы у нас уже стали привычным гостем, но мы вам очень-очень рады. Уважаемые экспоненты, Спасибо. В мае этого года в России состоялась премьера вашего фильма «Любовь живет 3 года». И, собственно, мы всегда ждем выхода ваших новых книг, и этот фильм, конечно, произвел настоящий фурор. Между выходом книги и фильма прошло целых 15 лет. Скажите, пожалуйста, вам хотелось фильмом как-то дополнить свою книгу, сказать что-то такое в нем, чего вы не сказали в книге? И если бы вы писали эту книгу, если бы снимали фильм 15 лет назад, то он был бы другим? Oui, moi j'aurais été plus jeune. Ну, я тогда был помоложе. Est-ce qu'on a le droit de s'asseoir? On a le droit? Oui? On s'assoit? Ouais! Alors, qu'est-ce que je pourrais vous dire? Oui, j'ai fait un film qui est très différent du roman, parce que je voulais dire de nouvelles choses sur ce sujet. Конечно, я сделал в фильме все по-другому, потому что мне хотелось сказать что-то новое по тому же поводу. Et qui a vu le film L'amour dure 3 ans dans la salle? Кто видел фильм «Любовь живет 3 года»? Et donc vous avez vu que ça n'avait rien à voir avec le livre. Вы заметили, что никакого отношения к книге это не имеет. Et je pense que si j'avais dû adapter moi-même enfin, être fidèle à mon roman, je me serais beaucoup ennuyé. А если бы мне пришлось строго придерживаться моей собственной книги, то я бы очень заскучал. Alors maintenant, j'ai décidé de réaliser le film sur la Russie, l'adaptation du roman intitulé Idéal en russe. А теперь я займусь фильмом о России. Буду снимать «Идеаль». Donc je fais passer un casting pour les filles russes qui veulent jouer dans le film. Il faut venir me voir. Скоро буду кастинг проводить, чтобы выбрать русских девушек, которые будут сниматься. Приходите, приходите. Уклоняйся. Как вы работали со съемочной группой? Было ли это соавторство? Рождался ли фильм в процессе, пока вы его снимали? Или вы с самого начала знали, каким он будет? C'est un mélange des deux. En fait, il faut écrire un scénario. C'est très important qu'il soit avec des dialogues, avec des situations, et aussi être ouvert et libre au moment du tournage. J'ai essayé de faire un peu les deux à la fois. Здесь нужно сочетать оба подхода. В первую очередь нужно написать сценарий с диалогами, с постановкой, но нужно быть открытым, чтобы смотреть, как это получается, и модифицировать в процессе. Je croyais que nous étions dans un salon du livre. Vous allez me parler de cinéma toute l'après-midi. Слушайте, ну я думала, что я на книжную ярмарку приехал, а мы про кино будем говорить весь вечер. Нет, теперь про книги.
В одном из интервью вы писали: худшее – это успех. С этого момента у писателя не остается времени на творчество. Вы помните тот момент, когда вы проснулись знаменитым? Ben, non, ça ne s'est pas fait en une nuit. En fait, j'ai beaucoup ramé et j'ai eu du succès seulement au 5e livre, qui s'appelait 99 francs. C'était pas du tout mon premier livre, c'était le premier qui a eu du succès ici, mais non, je crois. C'est le résultat d'un long travail. Нет, ну я не проснулся знаменитым. Я много-много тяжело работал. Просто вкалывал. Известным я стал после своей 5-й книги. 99 франков – это моя 5-я книга. И работать пришлось очень много и тяжело. Это в России 99 франков вот вышли, и сразу вы все узнали, кто такой, кто я такой. Mais vous avez raison dans votre question sur le fait que le succès empêche d'écrire. Les invitations comme celle-ci sont très agréables, mais en même temps elles sont une excuse pour ne plus travailler du tout. Но вы правы в своем вопросе, потому что успех абсолютно не оставляет времени писать, потому что, например, вот такое приглашение. Это большое удовольствие, очень приятно, но это в то же время такой прекрасный предлог, чтобы ничего не писать. Souvent je dis, si jamais on veut empêcher un écrivain de se révolter, il faut lui donner de la célébrité. Иногда я говорю, вот если, чтобы писатель не возмущался, не устраивал каких-нибудь бунтов, нужно его сделать знаменитым. Le meilleur moyen finalement de me faire taire, c'était de me donner du succès. И чтобы вот я замолчал, мне нужно было предоставить успех. Alors maintenant c'est à moi de résister, de dire non, de me cacher, de me discipliner. И теперь моя задача это сопротивляться этой ситуации, дисциплинировать себя и заставлять себя работать. C'est une guerre, un combat, vraiment de tous les instants. Это настоящая война, борьба. Une autre vérité, c'est que le confort, eh bien, le confort peut tuer l'inspiration. Si vous allez bien, si vous vivez une vie agréable, si vous êtes heureux, souvent vous n'avez plus rien à raconter. Да, еще один важный момент. Комфорт. Если вам хорошо, удобно, вы счастливы, то это убивает вдохновение. Уже в какой-то момент оказывается, что вам так хорошо, что рассказывать-то нечего. Donc j'ai hâte d'avoir vraiment des grands problèmes pour pouvoir à nouveau écrire. Peut-être je devrais demander à M. Poutine de me mettre en prison. Я тороплю тот момент, когда со мной начнутся по-настоящему серьезные большие неприятности, чтобы снова смочь писать. Вот, может быть, Путин попросить меня в тюрьму посадить, что ли? Pour retrouver l'inspiration, voilà. Чтобы вдохновение вновь посетило. Beaucoup de grands écrivains russes ont trouvé l'inspiration en prison. Ведь многие rусские великие писатели обрели вдохновение к письму именно в тюрьме. Moi, j'étais enfermé en prison pendant 2 jours. J'ai écrit un roman français. 2 jours m'ont suffi. Я вот в тюрьме просидел 2 дня и написал роман. Pardon. Вы говорили, что вы пишете, когда вас что-то не устраивает в этой жизни, то есть когда вы пишете какой-то мятеж, и вы пишете для того, чтобы сделать этот мир лучше. Скажите, пожалуйста, как ваши тексты, влияют ли они как-то на реальность? Часто ли это происходит? Как вы это ощущаете?
c'est très prétentieux, ce serait prétentieux de penser qu'un roman peut changer le monde, hein, mais c'est d'ailleurs pas le travail des romanciers. C'est Karl Marx qui disait ça, qu'il écrivait pour changer le monde. Ну, это было бы очень претенциозно, амбициозно думать, что роман может изменить мир. Это вообще не дело писателей, такие мысли. Вот Карл Маркс считал, что он пишет, чтобы мир изменить. Moi, je pense plus modestement que le roman n'est pas là pour transformer le monde, mais pour le décrire. Мне кажется, что роман скорее призван не изменить мир, но чтобы его описать. Si nous, les romanciers, nous racontons ce que nous vivons, si nous faisons un tableau d'une époque, de cette époque, une époque très folle, très absurde, très compliquée, déjà, nous avons fait notre travail. И если мы, писатели, романисты, даем свидетельство о мире, об эпохе, такая, как она есть, может быть, абсурдная, непонятная, страшная, то это уже большое дело. Mais c'est vrai que j'écris d'une façon qui est, j'espère, violente.